Друзья, время 15 минут первого ночи. На улице Светлынь. Позади меня роскошный, не знаю, это розовый, если видно, закат или рассвет. И это значит, что я в Исландии. Всего на день. Я прилетел ночью. Завтра целый день тур по Южной Исландии, а послезавтра утром я уже отбываю отсюда, поэтому попробую за день уместить максимально много. И заодно расскажу, реально ли за день посмотреть эту прекрасную страну, стоящую на разрезе плит и истребляемую постепенно вулканами. Сразу скажу, что ехать на такси из аэропорта невозможно, потому что ценник будет $100-150. Вот, поэтому можно взять шаттл, который будет ждать аккуратно под рейс, который прилетает. Я думал, что в полночь здесь ничего не будет, а здесь рейсы из Лондона, Манчестера, Парижа. И поэтому здесь много вот таких автобусов, как позади меня Flybus. На нем за $25 он вас доставит прямо до отеля, который вы укажете. Ну и обратно то же самое. В 8:15 утра мне нужно поймать автобус, который довезет меня до центра. И оттуда я пойду пешком до автобусной остановки, откуда начнется тур. Когда я смотрел прогноз, в Исландии были дожди с понедельника по воскресенье, за исключением одного дня, когда солнце. Это сегодня, поэтому просто попадание один из одного. И посмотрим, что можно будет сегодня увидеть с дрона и вообще какие красоты. Если такая, конечно, погода продолжится, это будет просто великолепно. Ну и, кстати, да, вот позади вот этот хостел. Вполне себе прилично, снимать там особо нечего, но куча туалетов, кухни, диваны. Единственное, что, конечно, люди адски храпят, приходится их ночью пинать, чтобы хоть немного поспать. Позади меня Eyjafjallajökull. Это тот самый вулкан, который извергался в 2010 году, засыпал все пеплом и на несколько месяцев все закрыл, все пространство. Вот. И он переводится на самом деле очень просто. Остров. Гора и ледник. То есть, если бы он назывался Island Mountain Glacier, было бы гораздо легче. Но что есть, то есть. Первая, полноценная остановка и, наверное, главная достопримечательность Исландии — это черный пляж.
Понятно, что он образовался из-за потоков лавы, которые вырвались вон из той дыры. По сути, это вулкан. И лава потом превратилась в кристаллы, и из-за этого там такие шестиугольные столбы стоят, куда я сейчас подойду. Примерно похоже есть тропа троллей в Северной Ирландии, где схожая геологическая структура. Вот. Но все предупреждают, что к морю подходить опасно. Волны хитрые, постоянно здесь погибают туристы. Это самая такая достопримечательность, самая опасная достопримечательность, потому что люди подходят трогать воду, их утягивает в море. Оно холодное, волны сильные, и обратно уже люди не выбираются. Но в остальном, спустя миллионы лет, лава вся переработалась в такую мелкую пыль, и получился вот такой потрясающий черный пляж. Black Sand Matter. Есть у меня знакомый, надеюсь, он это не увидит. Так вот, по-английски такие виды называются dramatic views. Ну, по-русски говорят, он говорит, это просто драматически. Ну, примерно так и есть. Где-то на берегу какого-нибудь Вестероса или что-нибудь из другой локации из «Игры престолов». Народу здесь, как всегда, много. Наверное, народ здесь не только ночью, а ночи здесь нет. Поэтому можно приезжать рано утром. Но с туристической группы понятно, что одиночество здесь не найти. С другой стороны, как сказал экскурсовод, этих черных пляжей по Исландии полно, они все черные. Этот просто самый популярный, наверное, из огромных пещер. Я нахожусь в маленькой деревне, Вик называется, как раз около вот этого знаменитого черного пляжа. Ну что я могу сказать? Идет стройка, все развивается, но больше всего меня поражает, насколько вот эти знаменитые скандинавские домики, а в чем-то Исландия тоже Скандинавия, хотя бы флагом с крестом, вписывается в пейзаж вокруг. То есть вот эти вот барнхаусы на фоне зеленых холмов, церкви с красной черепицей, также на фоне гор и голубого неба, это все смотрится настолько органично, что как будто не человек захватил остров, а он просто его дополнил и сделал более красивым. Конечно, звучит немного патетически, но в целом так и ощущается. Идеальные чистые улицы, практически везде новый асфальт. Машины здесь никто не закрывает, я так предполагаю. Смотрите, какие мощные машинки здесь можно арендовать в тур, чтобы поехать по горам. Потому что ведь специальные колеса подспущены, потому что очень глубокий песок или глубокая измельченная лава, и невозможно проехать на обычной машине. Это дорога к церкви. Просто посмотрите, какая классная дорожка сделана, что камни из-под ног не сыпятся. И довольно легко взбираться, чтобы увидеть вон ту церковь, макушку, которую видно. Вот такая классная церквушка в деревне Вик. Здесь еще останавливается много туристов, которые путешествуют по южному берегу. То есть здесь, например, было много гестхаусов, когда я смотрел на букинге. Но чтобы до сюда добраться, это как бы целое испытание, потому что это где-то километров 100 от Рейкьявика, а сам шаттл до центра города стоит $25 в одну сторону. До сюда может быть целых $200. То есть скорее выгодно брать машину. Вот порядок, значит, стоимости автомобилей здесь где-то, ну я не знаю, я видел вот ручная коробка передач от там $150-200 в день. Возможно, потому что я смотрел не заранее. Может быть, если взять там за месяц, то это обойдется в дешевле. Но в среднем
Исландия считается самой дорогой страной для аренды автомобилей. Примерно в неделю в среднем $1300. Так что plan your budget accordingly, как говорится. Распогодилось, хотя и ветрено, можно снять куртку. И позади меня находится один из ледников. И он немножко грязный из-за того, что в 2010 году вулкан его сильно испачкал пеплом. И вот в 2010 году лед был практически везде. Вот везде, где позади меня озеро, это был весь лед. И он тает очень быстро. Это самый быстро тающий ледник в Исландии. Причем глубина вот этой лагуны позади меня около 100 метров. Вот. И, возможно, уже в течение 10 лет он полностью растает. Вот. А так, на самом деле, ледник, он же сползает постепенно вниз. Как бы новый лед идет вперед. И таким образом он просто создает эту долину, которую вы видите. Вот. Поэтому раньше в Исландии, как сказал экскурсовод, был всего один ледник, где была такая долина. Сейчас их очень много, но ледников становится все меньше и меньше. Поэтому глобальное потепление существует. Остается только вопрос, человеческих ли это рук дело или нет. Вообще следует понимать, что это не просто ледники, а они идут из кальдеры кратеров вулканов. Вот это, например, вулкан Катла, который является действующим, и последний раз он извергался в 1918 году. А вообще, раньше он извергался каждые 80 лет. А он в 100 раз, считается по мощности больше, чем Эйфля Дайокудель, или как-то так, который извергался в 2010 году, поэтому все ждут. Так экскурсовод сказал, все ждут, когда начнется извержение, и тогда будет жесть. Но пока все тихо, спокойно. Очевидно, что когда будет извержение, ледника больше не будет, он от температуры весь растает. Поэтому можно пользоваться случаем и смотреть. Но пепел, конечно, портит впечатление. Вот есть ледник Перито Морено в Аргентине, он весь голубой, красивый. А это так, грязный примерно, как Москва ранней весной. Потому что у нас почва такая пачкающаяся, это не шутка. Например, в Америке весной такого нет, хотя погода примерно та же самая. И снег у нас, в общем, что могу сказать? Грязный снег. Грязный снег, просто его очень много, и в высоту, между прочим, он достигает максимально 1500 метров. То есть это как огромная гора, на самом деле, из льда. А в среднем она 800 метров. То есть он просто сумасшедший по размерам. Ситуация следующая. Если вы хотите сфотографироваться около водопада, вы будете насквозь мокрые, если вы без дождевика. Но когда солнце, это, по крайней мере, терпимо. Зато красивая радуга. Но я теперь мокрая насквозь. И джинсы, и кроссовки. Зато фотографии, которая была сделана довольно погано. Потому что нельзя объяснить людям, как выставить нормально ракурс. Они обрезают водопад, они обрезают ноги, они делают далеко вообще. Что за люди? Непонятно. В общем, если преодолеете эту адскую лестницу, то, конечно, гору и кусочек водопада вы увидите, но самого водопада, чтобы он падал вниз, его не видно. Просто промокните и устанете. Так что не надо. Но дрон пулить тоже нельзя. Здесь запрещено. А я, как ответственный гражданин, подчиняюсь законам.
Я думал, что это тот водопад, где можно зайти как бы сзади него, но это другой. И, по-моему, это последняя точка сегодняшнего тура, поэтому там можно уже промокнуть насквозь, потому что какая уже разница. Тем более солнца уже завтра не будет, ну и меня здесь тоже завтра не будет. По дороге на водопад заехал в супермаркет, взял себе сэндвич и 2 бутылки воды и заплатил $9. То есть это почти 500-600 рублей. Так что нет, не все дешево. Только кофе было 150 рублей, мне просто везло. Зато все достопримечательности, эти водопады, ледники, хотя вроде бы это считается национальными парками, везде вход абсолютно бесплатный. Зато платный туалет. Туалет на ледниках стоил, между прочим, больше $2, почти 150 рублей. И спрятаться там тоже негде, как бы сделали ушлые русские, потому что там нету заготовочков, нету кустов, только открытое пространство и камни. Рискованное мероприятие. Это идти с камерой к водопаду, который, когда ветер дует, заливает тебя насквозь. На самом деле задувает не сильно, ну да, немножко мокрый, как обычный такой весенний дождик в Москве. Зато мощь какая. Я вообще не очень хорошо говорю, поэтому практически ни один видос не существует на YouTube в смонтированном виде. Но зато я снимаю для себя и просто делюсь эмоциями, какие есть. Потому что про Исландию трудно там какие-то сказать. Да, есть исторические факты, есть викинги, да, есть какие-то там древние легенды, истории. Но в первую очередь это один из самых молодых островов, всего 20 миллионов лет. Живая вулканическая активность, как в древности. И поэтому все, что здесь есть, это водопады, горы, вулканы, пепел, геотермальная энергия. И 300 тысяч человек на весь остров. Очень мокро, но очень приятно, потому что солнечно. Я подозреваю, что если здесь будет туча, дождь и 5 градусов, тут можно просто окочуриться. Именно поэтому в Исландии дождевик обязателен, а не как я, который просто решил в джинсах и в обычной ветровке сюда полезть. Но в остальном это как вот скандинавские сказки про троллей. Вот здесь они и хранят свои клады. Ну что, такой была последняя точка на маршруте Сельяндландсфос. Фос — это, предполагаю, водопад, потому что фос везде. И можно возвращаться в Рейкьявик. В принципе, малярный день. И с такой погодой, я думаю, можно еще спокойно до ночи смотреть Рейкьявик и все увидеть за один день. Попробуем. Так что еще можно посмотреть в Исландии за один день. Можно пойти после тура вашего центра города, тем более, когда вы летом, полярный день, сейчас 10 вечера. Ну, конечно, не очень светло, но как будто бы 6 вечера в Москве. Прогуляться по центру, увидеть потрясающую церковь, которую я вообще мечтал видеть. Для меня теперь это реально церковь номер 1 внешне. Ну и просто пройдись по центру, посмотреть, как здесь тусуются, и все. В принципе, на этого достаточно. Давно хочу к северу, в Исландию, потоптать загадочную ледяную мантию. Нет больших деревьев там, все растения карлики, северяне заселяют. Ну что, вот так выглядит Рейкьявик в 23:00. Солнышко светит, не облачко, как будто бы, да, закат. Очень приятный город. Сейчас +8, но климат мягкий.
на самом деле не холодно. Ну, хотя вот куртки и кофта все равно необходимо. Все, с кем я здесь общался, говорят, что они не обращают внимания ни на погоду, никогда не темно, никогда светло. Они просто живут в свое удовольствие. Они говорят, каждый день это хороший день. Дождь, значит, должен быть дождь. И все. И поэтому они живут счастливо. Ну, так кажется. Я не знаю насчет уровня суицидов здесь или депрессии, потому что, например, это актуально для Шотландии, но про Исландию я такого не слышал. Как-то все существуют, помогают друг другу. И в итоге построили на практически необитаемом острове такую целую небольшую цивилизацию. Очень, мне кажется, в течение, если нескольких месяцев жить в полярном дне, у тебя вообще сбиваются биоритмы. Если плотно шторы не закрывать, и ты не понимаешь, когда время там условно для отдыха вечернего, когда время для работы. Но что-то в этом есть. Можно очень много успеть, потому что организм, вот, например, я весь день и путешествую, вчера путешествовал, спать вообще не хочу из-за того, что постоянно светло. В принципе, чем можно заниматься в час ночи накануне полета в США, это ходить по вулканической степи и купаться в горячих источниках и нюхать сероводород. Я уже давно хочу к северу, в Исландию, потоптать загадочную ледяную мантию. Слушайте, ну вариантов немного. В целом можно поехать в термы в Будапеште с таким же адским запахом сероводорода. Можно в поселок Фосфоритное рядом с Воскресенским в Подмосковье. А можно брести в 2 часа ночи по горам, ну, полчаса где-то, чтобы попасть к этим же источникам. Плюс в чем? Мы приехали по грунтовой дороге, и там нету парковки, за которую надо платить 1000 крон. А туда, куда приезжают все туристы, там есть и ресторанчик, и платная парковка, но зато идти сюда час или больше. Так что вы экономите и деньги, и время. Но убиваете подвеску автомобиля. Если у вас нет страховки, она арендованная, то могут быть проблемы. Выбор за вами, мне вообще нечего сказать. Я на самом деле очень хочу спать. Но я же обещал посмотреть как можно больше в Исландии за один день. Вот смотрю. Что в итоге я думал, я тут один. А там толпа пьяных исландцев блюет, еле ходит и греется в теплых источниках. Это, оказывается, популярное место, чтобы распивать пиво и буянить. Ну, при том, что все, наверное, час идти. Дошли, напились, наверное, здесь и поспят. А завтра уже, когда подтвердят, пойдут обратно. Надеюсь, драки не будет. В общем, ситуация следующая. Где-то 45 градусов вода. Я полежал полчаса. Меня разморило, сейчас 2 часа ночи. Очень хочу спать, еще идти полчаса до машины. Но того стоит. Реально. Это знаменитая голубая лагуна, в которой можно за большие деньги поплавать, но не конкретно здесь, а дальше. Но я думал, что она естественная, на самом деле впереди вот это. Это геотермальная станция, которая перерабатывает воду и выкидывает в эту лагуну. И именно поэтому она такого цвета, а не потому, что это какие-то природные источники. Вот эта геотермальная станция, она напоминает, не знаю, какую-то крепость
через который невозможно пройти, примерно как к одинокой горе через Мордор, потому что она вся перекрыта камнями или породами, которые выбросили вулканы. Вообще, больше всего, на самом деле, меня удивило. Я думал, что Исландия более зеленая, а на самом деле Исландия — это дороги, которые прорублены в горе лавы, да? Лава просто застывает, и, по сути, весь остров — это огромные куски лавы, неровные, то есть идти по такой дороге невозможно, можно куда-нибудь провалиться. Есть туннели, куда можно пойти, но это уже в следующий раз. А пока пора лететь дальше. Вот все, что можно посмотреть за сутки в Исландии. Чао. Доброе утро. Время 12:20. И это второй в день Исландии спустя 3 недели. На этот раз у меня будет здесь 2 дня, суббота и воскресенье, чтобы съездить еще на 2 экскурсии и посмотреть, что можно посмотреть в сумме в Исландии уже за 3 дня. Но первый, вышел комом, я хотел посмотреть эту церковь неоготическую. И именно сегодня, только с 12 до 2, там ланч и туда не пускают. А больше мне времени не будет, так что вот этот вот минимализм, то бишь церковь, в которой там внутри на самом деле ничего нет, кроме скамей, запечатлеть не удастся. Но зато посмотрю на гейзеры, кратеры, национальные парки, водопады, конечно. Водопады всегда, как говорит мой дядя, can't go wrong with waterfalls. Вот. Ну и посмотрим. Проблема в том, что я сегодня прилетел в 9 утра из США. Соответственно, не спал всю ночь. И спать не буду уже до позднего вечера. А завтра опять вставать в 7, ехать на экскурсию, а в полночь еще один ночной перелет до Польши. То, где я иду, это место столкновения, точнее расхождения этих 2 тектонических плит. Евразийской и североамериканской. Это Ридж. Это считается границей между Евразией и Северной Америкой. И они расходятся 2 сантиметра в год, поэтому здесь не бывает сильных землетрясений, как, например, в Японии, потому что они расходятся, они сталкиваются. Что мы видим здесь произошло? Здесь сделан деревянный мостик, который раньше был дорогой, а теперь там огромный провал. А произошел он потому, что кто-то решил дырку в дороге побить. И произошел обвал грунта, потому что до этого здесь была просто идеальная дорога. И все, и вот так в 2010 году здесь образовался провал, а им пришлось построить мостик, чтобы больше никто никуда не провалился. Очередной флаг Исландии около тектонического разлома. Это ни хрена не так. Это называется Law Rock, то есть скала закона, где викинги в X веке устраивали вечи и решали проблемы. Как сказал гид, что, конечно, викингов поубавилось, измельчали викинги, и теперь они уже живут в домах, называют себе кофе-брейк и приносят заседание в следующий раз. А тогда такой опции не было. Исландцы живут черт знает где, на вулканической почве, сплошная лава повсюду, мало растительности. Приручили геотермальную энергию, получили воду и построили счастливое государство, где все живут классно, свободно, хотя климат тут довольно
зимний. Вот. А есть и Риберка, которая выглядит примерно так же с точки зрения ландшафта. Но там, к сожалению, большинство домов просто гниющие избы. Исландия, на самом деле, это прямое доказательство, что в любом климате можно с помощью человеческой мощности, человеческой силы сделать что-то невероятное и удобное для жизни. И вот на границе этого разлома, да, если спуститься вниз, стоят такие потрясающие маленькие 4 домика и церквушка. И если вы думаете, как я, что это просто домики, это не так. Это оказалось официально летняя резиденция премьер-министра Исландии, построенная в 30-м году. И это место действует до сих пор. Я не знаю, когда здесь лето, вот сейчас, наверное. Хотя это по-прежнему прохладно. Вот, и подойти можно спокойно, никакой охраны нету, никаких 3-метровых заборов, ничего не страшно. Вот 3 недели назад я был на водопадах на Черном пляже, который из всего, что я видел 3 недели назад, меня впечатлил больше всего. Но тем не менее, вот этот тектонический разлом скалы, хотя они могут казаться не такими драматичными, как водопады Исландии, на меня произвел самое большое впечатление, потому что когда нам говорили в школе про тектонические плиты, их движение, что это из-за них происходит землетрясение, извержение вулканов, это все казалось каким-то абстрактным. Даже сами вулканы, они торчали из земли, но не было понятно, как это происходит. А здесь, с этими вот стенами, трещинами огромными, и также трещины идут вот там, где озеро под землей, тут сразу становится понятно, какие махины двигаются друг на друга, как сталкиваются, какие трещины образуют и почему таким образом лава поднимается из недр земли через эти расщелины. Так что помимо просто визуального впечатления есть и образовательная часть. А я люблю умные, интересные вещи. Поэтому мне от этого вдвойне классно. Так я приехал из Америки и набрался цитат дяди. Повторю его цитату. The day without the waterfall, like the day without sunshine. Вот sunshine сегодня есть, поэтому даже радугу видно. И водопад тоже есть, но брызги от него зверские повсюду. Что можно сказать про водопады? Ничего, никакой аналитики сделать нельзя. Просто красиво. Много воды. И радуга, и мощь природы, и шум, и очень много мокрого воздуха. И когда тебя еще так приятно обдувает сильный ветер, то это испытываешь полный экстаз. Я представляю, как сюда приехать зимой там, или поздней осенью, когда температура еще существенно ниже, и так холодно, но с ветром это превращается в что-то совсем неприятное. Вообще отдельно хотелось бы отметить, насколько бережно исландцы относятся к своим достопримечательностям. То есть во всех точках, где я был, везде супер ухоженные дорожки, лестницы, туалеты. Все выглядит абсолютно новым, красивым, я не знаю, модерновым. Нигде нет никакого мусора.
Это же потрясающе. А самое главное, что, кстати, вот я сталкивался на Байкале, например, на Альхоне нет туалетов, поэтому все ходят справлять нужду в пещеры. И в итоге снег там вдоль пещеры около озера весь желтый. Проще было поставить туалет в нескольких точках и решить эту проблему, но нет. А здесь она как раз решена с блеском. Можно и в туалет сходить, и видами насладиться одновременно. Казино. Это ваш гейзер. Можно бурлить, может подуть ветер, вода уйдет вниз, ничего не произойдет, может быть 2 раза, может быть высоко, может быть низко. Поэтому я сказал, что это его любимое развлечение. Здесь можно провести очень время, потому что ты каждый раз ждешь, что вот сейчас будет залп, вот туда в небеса, а там просто пшик. Сломались все. А вот оно. Нормально. И можно себя решить, что это достаточно высокие гейзеры, и уехать отсюда. А можешь еще пару часиков поставить в надежде на что-то невероятное. Или можно встать с подветренной стороны, чтобы тебя облило сероводородом. Тут такой запах сейчас стоит. Ох. Это один из уставших гейзеров. И вот теперь они просто дымятся, но больше не булькают. Вот единственное, что я задумался, у нас же есть русское слово гейзер. Здесь называется гейзер, потому что получается как имя собственное. Я оказался не прав. Гейзер через I, а гейзер через Е. Значит, имя собственное отличается. Среди этого гейзера десятилетиями ждать, пока он наконец упадет. И дождаться. Потому что главное — это терпение, усидчивость и стойкость к ветру и холоду. Так, нас привезли на полуостров где-то в 250 километрах от Рейкьявика, где в 2001 году было извержение. Не знаю, если видно, позади меня. Это огромное лавовое поле, то есть лава стекала из горы, там вдалеке. Мой хост 3 недели назад предлагал мне лазить по лавовым туннелям. То есть я предполагаю, что так как лава оставается сверху быстрее, чем внизу, то там остаются потоки, а значит и полое пространство. Но в целом я вот радовался, что в Исландии солнечно. Сегодня просто зверский ветер, и даже моя куртка стала продуваемой, а руки уже окоченели. Итак, следующая остановка — это Киркинхелл. Церковная гора. Это самое каноническое место Исландии, которое видно на фотографии. Но водопадом уже не удивить, а вот треугольной горой очень даже. Но это опять же ледник шел, срезал часть горы и сделал такой, ну, по-английски говорят, U-shape, да, форме буквы U, прорез. Вот такая классная гора, спасибо глейсеру, леднику за это. Потому что он создает такие пейзажи вместе с вулканами. Поэтому ледники и вулканы — главный спонсор красивой нетронутой природы. Но вулкан Катла — главный спонсор наших будущих несчастий, которые, возможно, захватят всю планету.
очень легкая и звенит. Вот как дедушки и бабушки вас в детстве терли пемзой. Вот это она. Смотрите, какие нерасторопные исландцы. Всегда делали площадки, раскидали мусор на вулкане. Теперь вид с такими стружками, зато есть смотровая и регенератором, который помогает людям не сваливаться в кратер, как они обычно говорят, делали, потому что пемза это, кусочки лавы, они скользят вниз, и можно легко скатиться туда. Вот, например, вот оттуда сюда. Вы не представляете, какое это солнце светит, и нету ветра. Вообще штиль. То есть как будто бы я сейчас на 30-градусной жаре, коже тепло, ничто не продувает. Можно разговаривать, смотреть, фотографировать и даже летать на дроне над пляжем, вместо того, чтобы по нему ходить и тратить время. Такой вот чит-код. А эта дорожка, которая, опять же, очевидно, человеческих рук дело, сделана из больших кусков пемзы. Вот такой бы, если бы меня терли в детстве, я бы был чистым всегда. Лава имеет примерно не полую, как казалось, а такую структуру. Я не знаю, сколько она прочная, но дороги исландцы прорубать в состоянии. Ну, выглядит это, конечно, все как-то не по-земному. Что-то марсианское, что-то древнее. Что-то, чему уже миллионы лет или миллионы лет после нас это тоже будет продолжаться. И, кстати, вот здесь черный пляж отличается от черного пляжа на юге Исландии. А здесь камни менее дробленые. Это просто такая, скорее, мелкая галька. Ты видишь, это не просто мелкий песок, а вот такие вот округлые камешки повсюду. Хотел пожаловаться, что в очередной раз за сегодняшнюю поездку куча мусора на пляже, какие-то железяки повсюду. Но на самом деле эти разбросанные железяки — это не элемент какой-то декора, а это британский траулер, который попал в аварию, его выбросил на пляж, и это все, что от него осталось. Вот он. Корабль. В 1948 году он разбился. И даже специально сказано, что, пожалуйста, не беспокойте останки корабля. Я не геолог, но предполагаю, что именно так выглядит застывшая лава, потому что она визуально напоминает потухшие угли барбекю. Но, конечно, по плотности существенно отличается от застывшие камни. На каждом туристическом объекте много туристов, поэтому фотографии без всех сделать довольно трудно. Но с определенным навыками фотошопа, конечно, вы можете всех пляжей замазать. Либо поехать в какие-то удаленные уголки Исландии, либо поехать в неудаленные ночью, потому что здесь полярный день, и, конечно, не будет такого солнца, но, по крайней мере, можно будет одному побродить по всем этим местам и насладиться одиночеством в окружении вот этой застывшей лавы, ледников, скал, черных пляжей, и просто помедитировать, подумать о том,
какие мы маленькие песчинки по сравнению с мощью природы. И на самом деле, несмотря на все достижения человечества, что мы на самом деле с ней ничего не можем сделать. Поэтому с природой надо дружить, а не уничтожать ее. Статуя тролля построена в 85 году. Если под ней пройти, есть проход на счастье. Мыстер Ханкут. Не хуже. Там тепло, плавать можно. Катера дешевые. А тут холодное море. Чайки орут. Раздувает все так же сильно. Поэтому просто смотрите на чаек. Я думаю, Звягинцев говорил про Левиафана, про это страшное чудовище, останки которого здесь лежат. Но мы и так знаем, про кого он говорил. А когда непосредственно видишь скелет, ты понимаешь, что однажды появится новый скелет Левиафана в Российской Федерации. Не буду распространяться больше, чтобы меня не забанили нигде. Но мы все поняли. Парковка бесплатная, она фиктивно бесплатная. Тут просто есть QR-код и написано, что чтобы поддерживать состояние заповедника, нужно платить парковку. Но понятно, что никто не будет ходить и эвакуировать отсюда машины, потому что это все рассчитано на вашу честность. Но все честные, дрон никто не запускает, где нельзя. Через заборы не лазают, вещи не крадут. Я, например, оставил свой чемодан в хостеле в открытом доступе и не переживаю за то, что оттуда что-то возьмут. Поэтому все те, кому я везу в Казахстан конфеты, жвачки, я надеюсь, что вы их получите. Иначе можете обвинять во всем только Исландии туристов, которые сюда приезжают.